Когда ты ставишь тихо стойку, очень многие инструкторы не любят, когда берут вот так вот делают. Это типа жестокое обращение к животным, да. То есть ты берешь аккуратно чиха, подняла, ставишь раз, два, чуть-чуть придержишь под голову. Смотри, когда ты ставишь просто лапку тупо назад, вот так вот, да, у тебя лапа как была вот так она ставится назад, и ты, получается, ставишь размет. Ты берешь эту лапочку, раз, вывернул, то есть небольшим проворотом. Раз, вывернула. Вот тебе лапы ставят, голова постоянно фиксируется в одном положении. У тебя эта рука часто ездит. Она будет ездить, что у тебя получится? У тебя стойка сбивается. Потому что, смотри, ты взяла голову, выставила перед. У нее размета нет, у нее просто еще грудь не до конца опустилась, как бы, и локти чуть-чуть уходят под нее, поэтому вот она уводит так. Сейчас грудь доформится, будут лапочки ровно стоять. Дальше. Берешь зад, раз, лапочку, смотри, я сейчас давай снизу в зеркало. Смотри, ты делаешь вот так, вот она стояла лапа, ты вот так подставила. Смотришь в зеркало, да? То есть вот эта вот часть, она угол не выражает, ты выворачиваешь лапку, чтобы пальчик смотрел вперед. Смотри, вот у тебя лапа вот так стоит, ну, грубо говоря, да? А так ты берешь и ставишь вот, и вот у тебя красивый угол прорисовывается. Эту лапу можно ставить как угодно. Единственное, что смотри, если сверху посмотреть, она стоит другой. То есть я когда беру чихушку, ставлю, смотришь, она была параллельно эксперту, то есть вот линия позвоночника была параллельно зеркалу эксперта чего-то. Голова фиксируется максимально высоко, то есть у нее гордый постав должен быть. Вот. Вот. Чих. Вот. А там взяла ренуровочка, если что, подвела и собрала собачку. Плюс можно чуть-чуть подкачать, чтобы она спинку напрягла. Это скачивание такой сильный, вот такой минимальный. Оп, оп. Все, чих стоит. Единственное, что с лапочкой придется повозиться немножко, чтобы она привыкла к той стойке, которая тебе нужна. Она боится сжимать чуть-чуть зад. Я вот пока, когда ставила стойку, взяла два пальца так между скакалками, пока не держала хвостик, а вот голову повыше поднимала. Чуть головой, смотри, когда голова здесь, у тебя нету плеча. Чуть выше голову поднимаешь, появляется эта шея красивая. Вот, и хвост. Вот тебе чих. Обморок. Вот, и плюс чуть собрал шею. Молодец, сейчас к маме пойдешь. Если вам полезно это видео, поставьте лайк, поделитесь с друзьями и напишите свои вопросы или комментарии под этим видео. Благодаря этому мы будем создавать все больше и больше качественных видео по правильному взаимоотношению с собакой и счастливой жизни с ней.